Ти задоволений тим як він складений, взагалі під ці всі матчі трошки дивилися, що скажеш. Та ну нормально, в принципі. Він ну, так і остався, тільки перші два тури принесли, а так довольно, що він починається. Це Ясно. Перший матч в Львові, ну і Волинь давно не вигравала в Карпат. Взагалі, як от хлопці вже окремо настроюються чи не настроюються? Ну да, якраз це... і обсуждали, що у нас в последнє час неудачно бум, все делать возможно, щоб. Був максимально положительний результат, багато гравців нових є, і вони ще не знають про те, що в нас такі особливі відносини з Карпатами. Хтось розкаже їм? чи ні? Да, вже розказували, вже да. знають, так. Да. Настрій в команді дуже довго не грали, важко під, ну, в таких контрольних матчах були, від зборів вже давно приїхали. Як от форму тримати, все таки психологічно, фізіологічно в таких умовах? Да, ні, ну ми ж і грали і товариські кіри і, і нам. В принципе, 4 дня дали отдохнуть. Все, кто захотел домой, съездил, набрался новых эмоций. Нормально, в принципе. Будем играть. Да, все ждали, но уже соскучились. Сейчас ребята уже давно говорят, что со сборов как приехали, говорят, когда уже чемпионат начнется. В связи с такими ситуациями в стране, все хотят побыстрее начать. Ну, чтобы, наверное, как-то ситуация стала. Ну, чтобы люди, мне кажется, чуть-чуть. А, как, как сказать, чтобы немножко напряжение снять. Игорь, а будет в принципе, все сборы уже давно проехали, таки... Да нет, ну, когда после сборов какой-то фундамент заложили, оно уже, уже как-то... Просто здесь под... мы поддерживали форму все это время. Я думаю, покажет субботу. Чемпионат показывает, насколько мы готовы. Волині це буде Все-таки у нас багато людей, які може трохи не знають наші стосунки. Так, да, ми вже ребятам молодим вже розказували, що для наших болельщиків це найголовніший матч, матч в цьому сезоні. Обиграйте тільки Карпати, все, більше нам чемпіонаті ніхто не нужен. Е, є таке відчуття, що все одно в календарі можливі найбутні не не зміни. Ситуація країні дійсно не певна Да, я думаю, мы все, все игры закончим по регламенту до 18 мая. Уже назначили резервные дни, так что два тура. Я думаю, мы сыграем в среде недели. Ну, я считаю, что на любого человека в нашей стране влияет та ситуация, которая сейчас происходит в нашей стране. Поэтому кто неравнодушный и... Украине. Я думаю, все, даже иностранцы в нашей команде, все переживают, следят в новостях. Вот. А сказ сказалось ли, это плохо именно в тренировочном или в национальном плане. Я бы не сказал, потому что тренировки, те туры, которые принесли, у нас тренировки увеличились нагрузки и были контрольные игры. Э ну, ставили тренера уже так контрольные игры. как должны были, были быть туры, поэтому в функциональном и игровом плане ничего не потеряли, а в именно психологическом, я думаю, что команда настроена на больше на позитив и желает нашей стране выбраться из такой непростой ситуации. Ну, вот сейчас после э, выходных у нас уже началась подготовка к Карпатам, и уже идет в тренировках направленность именно к, на игру с Карпат. Что знаете про команду, сильность, с какой стороны в сегодняшней ситуации, что больше для вас? Ну, так в, в общем плане нам тренера уже рассказали о игре Карпат, э, вот, а уже ближе ну, как бы точечно будем уже ближе к игре. Я думаю, завтра, послезавтра перед игрой.